Например, ой, что это? Гопник! Что? Там сундук, который можно взломать. Собака? Ё-моё! Вот это я решил прогуляться. Реально гопники. Как это круто. Так, слушайте, а что если наткнуться на эту собаку, а? Давай-ка попробуем. Прошу прощения. Ой. О, нет. Нет. Господи бога ради! Отстань! Отстань от меня! Псина, псина сутулая! Тихо, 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 молодая, тихо, тихо! Куда? О, батюшки! Отстань! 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 Все, сидеть, сидеть! О, гопник!